Привет! Привет! Привет, привет! Мы на канале Пяти Медиа. Вот моя мышь. Вот она. Да, это я. Мы сегодня будем лепить, знаете кого? Привет, ребята! Сегодня мы с Димой будем лепить Нага Сирену из Dota 2. Ну что, приступим? Да! Поехали! Нужно сделать вот такой металлический каркас. Обматываем его фольгой. Полностью и туловище, и хвост. Затем будем лепить лицо. Здесь будут щеки, подбородок. Это нос. Оранжевые глаза. Немного на голову. Теперь нужно сделать губы. Верхние и нижние. Выравниваем. Теперь это будет шея. А дальше на лице идут узоры. Нос. Из черного пластилина делаем основу для глаз. Затем будет голубой слой. Еще желтая линия на голове. Дальше белые зрачки. Красная, желтая и черная. Ободок глаз. А пока приступим к туловищу. Нужно сделать от пояса до весь хвост вот такую чешую.
И так мы добрались до кончика хвоста. Вот такой хвостище у нас получился. Теперь нужно сделать само туловище. Обкручиваем его зеленым пластилином. Также и руки. Приделываем голову. Теперь нужно сделать такую вот защитную броню. Синий квадратик и желтые узоры. Рисуем вот такое солнышко. Это на бедрах. Это на талии. И еще два вот таких кусочка сверху. Теперь делаем нарукавники. Два синих круга на плечи, затем желтый, затем снова синий, линии на шее и на теле. Теперь нужно взять коричневый пластилин и сделать вот такие треугольники. И на них будет красный рисунок. А по краю желтый. Немного фиолетового. И белая полоска. Здесь будут зеленые узоры. И прокалываем дырочки. Дальше делаем вот такую круглую штучку. Здесь будут манжеты и руки. А это будут супер мечи. На голове у Нага-сирены будет вот такая корона. Одеваем. Красота! Затем берем еще зеленый пластилин, добавляем желтый, сдавливаем
И делаем на хвосте вот такие вот шипы. Вот такая красота у нас получилась. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик. Ставьте с мышкой лайки и подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!